Вопрос такой. Вот пока вы идете речь, нам объясняют, что я борюсь с собой, чтобы не заснуть. Умираю, просто спать хочу. Борюсь. Как только прекращается, все спокойно, нормально. У меня, наверное, такие, знаете, экстрасенсорские способности усыплять людей. Ну, я шучу. Вы знаете, ну, бывает такое, что здесь, как сказать, что поделать, особенно когда человек не выспится. Я вот помню, знаете, мы были студентами, я думаю, каждый был студентами, да, почти там, кто-то в школе, кто-то еще как-то. Бывало такое, что там самые лучшие лекторы сидят, у нас был и Осипов, и Кураев, и Дмитрий Смирнов, да, уже покойный, и многие другие. И сидишь, вроде бы интересно, а там же, да, полночи там где-то не спал, еще что-то, и потом глаза так раз закрываешься, вроде и слушать интересно, а все равно уже уснул. Вот. А еще, допустим, ну это уже ладно, вам скажу, раз речь зашла, есть такой священник Ирий Георгий Максимов. Может быть, кто знает, в интернете, он уже много лет очень тоже популярный священник, он у нас тоже преподавал, тогда он был молодым человеком, он не был батюшкой, и у него, вот сейчас у него совсем другая манера, он, как он говорит, как-то больше так рассказывает, очень интересно. А когда вот он начинал только, он очень был такой стеснительный, молодой человек, только вот еще не священник, да, и вот он все время вот брал бумажку и, знаете, вот так вот читал, прямо монотонно, тихо-притихо, и вот так вот. И там даже самый такой бодрый отличник через 2 минуты уже приходил в такое состояние. Вот, ну, это уже, да. Ну хорошо, пошутили. Ну здесь что поделать? Ну бывает, уснули, что делать? Я всегда в таких ситуациях говорю, главное сильно не храпеть, да, чтобы не отвлекать соседей. А потихоньку спите.